здравствуй, здравствуй, детвора, мне поздравить вас пора. И, конечно, взрослых тоже, всех поздравлю я. Похоже, славный праздник будет тут, все с улыбкой его ждут. Ну что, ребята, наступает Новый год. А мы отправимся с вами вместе в 30-е царство, а? Новый год за что ты любишь? За то, что приходит Дед Мороз. Весело, ну, новогодний праздник, все красиво на улице. Ты в каком классе учишься? В 3-м В. Как школу закончила? В первое полугодие? На 4-ке и 5-ке. Я хотела бы тебя попросить, смотри, сколько детишек здесь много собралось. Что бы ты хотела всем-всем пожелать в новом году? Чтобы они, кто ходит в школу, чтобы они хорошо учились. Я хотела бы пожелать всем счастья, здоровья в новом году. Спасибо тебе большое, с праздником. Вас тоже. Безусловно, праздник детский, потому что даже взрослые действительно становятся детьми в этот праздник. Ну, а пожелать что? Детишкам нашим пожелать, самое главное, здоровья. Хочу пожелать им, чтобы они росли умными, современными людьми и выросли, в конце концов, тех взрослых людей, которые будут определять нашу жизнь на многие-многие годы вперед. А родителям я хочу пожелать удачи, успехов, чтобы у них все получалось, чтобы их дети в новом году их, безусловно, радовали, ни в коем случае не огорчали. Ребята! А вы знаете, что в Новый год вы должны с собой взять все самое доброе и все самое хорошее, знаете? Отвечайте дружно вы на вопросы на мои. Надо делать нам зарядку, чтобы было все в порядке. Надо ли веселым быть и улыбки всем дарить? Надо руки чаще мыть и чистюлями ходить. В снегу стояла елочка, зелененькая челочка, смолистая, здоровая, полутораметровая. Произошло событие в один из зимних дней. Лесник решил срубить ее, так показалось ей. Она была замечена, была окружена, и только поздно вечером пришла в себя она. Какое чувство странное, исчез куда-то страх. Фонарики стеклянные горят в ее ветвях, сверкает украшение. Какой нарядный вид, при этом без сомнения. Она в лесу стоит, не срубленная, целая, красивая и крепка. Кто спас, кто разодел ее, сынишка лесника. Родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная зеленая была. Честно говоря, вот хотелось все куплеты до конца петь. Понимаю, что наши дети уже, ну, меньше, наверное, знают эту песню, хотя очень хочется, потому что, мне кажется, как только она начинает звучать, сразу приходит новогоднее настроение и вот эти ощущения праздника, детства, сказки, волшебства.
сидеть над волом, снегу побежали лучи. Мороз своего дотозовом охотит в одене своей. Глядит, хорошо ли метея, и сны топы завело, и нет и где трещины щели, и нет и где голой земли. Пушистые сотенные шины, костюм тюзон на дубах, и крепкие скованные длины в великих и малых водах. Идет по деревьям, шагает, трещит по замерзшей воде. Ёлкое солнце играет, косматые его по воде. Сколько вас есть? Здравствуйте, ребята! А меня зовут маленькая колдунья. А как вас зовут? А давайте я сосчитаю до трех, а вы каждый назовете себя по имени. Договорились? Раз, два, три! Однажды в студеную зимнюю пору я из лесу вышел, был сильный мороз. Гляжу, поднимается медленно в гору лошадка, везущая хворост увоз. И шествуя важно, спокойствие чином, лошадку ведет под усы мужичок. В больших сапогах, в полушубке овчином, в больших рукавицах, а сам с наготов. Здорово, парнище, ступай себе мимо. Уж больно ты грозен, как я погляжу. Откуда дровишки? Из леса вестимо. Отец, слышишь, рубит, а я отвожу. Дорогие армянчане, земляки мои, еще немного, еще чуть-чуть, и кремлевские куранты возвестят о том, что мы встретили 2018 год. Так хочется всех вас поприветствовать, пожелать вам всего самого доброго, чтобы год 18 был бы удачным, счастливым, чтобы у нас все получилось. Мы живем в замечательном Раменском районе. У нас много хороших и добрых дел, но впереди еще много того, что нам нужно решить. Но мы умеем это делать. Я вас благодарю за многое и желаю, чтобы все мечты наши на будущее сбылись, чтобы удача мимо нас стороной не прошла. Ну а с учетом того, что мы находимся на детском празднике, особо хотелось бы, конечно, поздравить детишек с наступающим Новым годом. Дети всегда ждут этот праздник. Для них это сказка, незабываемое мероприятие. У них много мечтаний, пожеланий. Как хотелось, чтобы все это сбылось в жизни. Ребята, живите, растите, будьте умными, слушайтесь родителей, и у вас все будет хорошо. Всех с Новым годом, с новым счастьем! В дремучем лесу, на болоте, вы ее непременно найдете. Не рыбка она, не лягушка, а моя дорогая подружка, стройная фигурка, а зовут ее... Снегурка? На болоте живет Снегурка? Да-да, вы не знали, маленькая колдунья, какие у нас новости, да? Что растет на елке? Шишки да иголки. Разноцветные шары не растут на елке. Не растут. Ой, разноцветные шары не растут на елке. Не растут орехи в золотой бумаге. Эти флаги и шары выросли. Сегодня для советской те дворы праздник новогодний. В городах страны моей, в селах и поселках столько вспыхнуло огней на веселых елках.